Всем привет, девочки и мальчики. Сейчас бы я хотела вам показать, как хранится моя косметика и вся моя косметика. Но я не буду останавливаться на одном продукте очень долго. У меня немного косметики для 13 лет. Я думаю, не надо, зачем мне много косметики. Есть то, чем я пользуюсь, есть то, чем я не пользуюсь. Так, начнем. Здесь хранится моя основная часть косметики. То есть туши, румяна, тени, пудры и так далее. А здесь лаки и то, чем средства, то, чем я а, чаще всего пользуюсь. Ну, я забрала, потому что сейчас я сегодня я уезжаю. Вот. Вот такие вот. У меня... Ну, здесь я то, чем я не пользуюсь, либо -ча... те чапстики, которые я продаю. Вот, ну и начнем, наверное, отсюда Здесь пудра от Герлен, я ее пересыпала, потому что она разбилась Я не буду вам показывать, номер, по-моему, Rose не, не буду врать, в общем, не знаю номера, но, в общем, она темнее моего немножко цвета Это как бронзер, я ее использую её. Дальше здесь лежали конфеты, я это приспособила для лаков ярких на лето Я их, к сожалению, убрала сюда Это просто тут так стоит а здесь у меня база под тени от Mark Wins International. Вот. Eye Cryon. Вот такая. Вот она сейчас покажу. Вот. Но ну, я ее очень редко пользуюсь. Бывают вот, вот такие макияжи. Например, вот на лето под морской можно. И вторая база под тени от Mark Wins, которую у меня съела собака. Ну, не съела это. Здесь тушь от Guerlain, которую я не очень люблю, потому что она осыпается. Двухсторонняя здесь, то есть щеточка расческа а здесь для нижних ресничек. Это пилочка двухсторонняя. Дали мне ее. А, тушь моя любимая от виктория Secret. Похожая на курмандис. И моя подводка Fairs Cosmetics. Какая-то новинка, я не знаю, но она в виде маркера. Вот. Сейчас я ее закрою, подождите. Вот такая вот она и там мой клей для ресниц не знаю видно немножко здесь мои ручки обычные обычные ручки самое салфетки от сетуа вот очень классно мне нравится не знаю не пробовала никс не могу сравнить а, вот Здесь моя палетка теней от Ruby Rose. Две моих палетки теней. Это номер три. Которую я вам уже показывала на другом канале, по-моему. Сейчас я вам ее покажу. Сейчас. Вот, там шиммерные оттенки. И здесь пудра, которая уже дырочка проделана. Э, румяна. Спонжик тут лежал. Здесь зеркальце и тени. И тут лежали два спонжика, кисточку вторую румяна. Вот. Такая вот. Так, извиняюсь, сейчас я... А, далее. Еще одна моя палетка от Руби Это уже такая вот, тоже в оттенке 3. Странно, но... Ну, ладно, сейчас я это уберу. Да, извиняюсь. А, сейчас, чтобы получше видно. Здесь моя румяна, моя любимая румяна от э, Diamond Dream в оттенке 3. Такие вот. Сейчас открою. Попробую открыть одним одной рукой. Сложно открывать одной рукой, к сожалению опа, вот, вот такие вот они, так вот они выглядят, сейчас покажу, они очень классные, и мне они очень подходят. А здесь у меня тени для блондинок мне мама дала, от Герлен. Sable Блонд 101, ну, обычный такой вот, такой же оттенок, как у вас на камере.